Всем рекомендую изучить старый народный рецепт от кашля. Нам надо 4 картошки, 3 ложки чайных меда, соли и соды, по 3 каждого ингредиента. Картошку мы отвариваем, после этого разминаем вместе с кожурой ее, туда добавляем по 3 ложки меда, соли, соды, делаем 2 лепешечки, их в марлю либо в тряпочку, чтобы не обжечься. То место, куда накладываем, смазываем либо растительным маслом, либо барсучим жиром, например, медвежьим жиром, без разницы. После этого прикладываем. В область сердца только не надо прикладывать. То есть, где-то посередине, можно сзади между лопаток. То есть, одна лепешечка сзади, другая спереди кладется. Положили, укутались под одеяло и лежим. Когда лепешечки остыли у нас, мы их вытащили, обтерли эти места от жира и под одеяло спать. Обычно день-два очень хорошо помогает. Поэтому рекомендую всем изучить эту тему. Если подходит, то применять. Если есть сомнения, всегда советуйтесь с врачом. Всем хорошей трудовой недели.